По-английски говоришь? Транс. Блять. Ел, да, только какой-то длиннее. Чё? Сибас. Симпл. Джимпл. Курить траву. Ее заносит все. Ребят, всем привет! Вы на шоу Без слов. Сегодня у нас новый выпуск, и у нас в гостях новых два участника очаровательных: Стеф и Ксю. Пара, семья, все как полагается. У меня есть мои любимые чудесные наушнички. Ребята по очереди будут одевать их и угадывать слова, которые будет объяснять одна половинка другой. Если они долго не угадывают, я им даю маршмелку, и им становится сложнее объяснять эти слова. Итак, поехали! Раз, два, три. Уверенно, победа. Одевай наушнички. Итак, друзья, мы начинаем. Таймер пошел, трек пошел. Ксю. Диск. Диск. Киса. Диск. Кис. Диск. Дис. Ис. Пис. Диск. Зис. Диск. По-английски говоришь? Это по-русски. Зис. Кис. Ирис. Диск. О. 4 буквы. 4 буквы? Да. Другое. Кольцо. Кольцо. Что? Кольцо. Лото. Кольцо. О. Кольцо. Оно. Покажи с руки, я разрешаю. Кольцо. 5 букв. Кольцо покажи. Одна. Кольцо покажи ему чуть. Кольцо. Это было очень легко. Можно посложнее слово. Я не сильно громко говорю? Сильно, да? Нормально, нормально, нормально. Давай. Игрушка. Игрушка. Утка. Игрушка. Игрушка. Еще раз. Игрушка. У тебя рот не шевелится. Не бойся, Можно она не ли? выпадет. Игрушка. Ерунда. И. Ел, да, только какое-то длиннее слово. Еще раз, ну-ка. Игрушка. Игрушка. Отлично, я же музыку выключил. Машина. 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 Отлично. А там просто пауза была. Блядь. Дальше. Клуб. Клуб. Губы. Клуб. Трупы. Клубы. Да. Да, да. Камера. Камера. Завтра. Камера. Камбала. Камба. Камера. Чё? Все хорошо, можете меняться наушничками. Так, ребята, мы переходим ко второму раунду. Сейчас Ксю будет отгадывать то, что Стефан будет ей говорить. Мы включаем волшебный таймер, мы включаем трек. Так, давай. Трансформер. Трансформер. Транс. Транс. Раз. Транс. Раз. Формер. Платформа. Окей. Трансформер. Трансформер. Ура! Отлично. Телевизор. Телевизор. Ненавижу. Телевизор. Телевизор. Бухло? Да. Телевизор. Провизор. Телевизор. Отлично, отлично. Курица. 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 Курить. Курица. Курица. Отлично. Дым. Дым. Сибас. Симпл. Джимпл. Держи, пожалуйста. Дым. Джем. Все, Курить траву. Ее заносит, все, давай секс. Давай секс. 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 Йоу! Да? Отлично. Да. Молодец. Следующее слово у нас еще есть 44 секунды. Парень. Парень. Пара. Парик. Парик. Парень. Парень. Парень? Парень. Отлично. Давай последнее слово. Отлично. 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 Да ё-моё, подожди, что громкость не максимальная. Боксер. Боксер. Позор. Боксер. Позор. Не, боксер. Массажер. Ну, получается, у нас Стефан победил. Ой, блин, я забываю, да, кто угадывает. Все, да, все. Сейчас что делать? Сейчас все. Представляешь, как быстро шоу прошло, да? Все? Ребят, все, это было мини-шоу без слов. Спасибо Ксю и Стефану, что пришли и поучаствовали. Победила у нас, соответственно, Ксюша, чему мы очень рады. Подписывайтесь на канал. Всем пока. Довольно?